Друзья, всем пламенный привет, меня зовут Максим, я занимаюсь строительством печей и каминов, и вы сейчас, собственно, находитесь в одной из моих печей, в ее топливнике. Давайте я вам покажу, как она выглядит снаружи. Сама печь выглядит вот так, размер имеет 5 на 3,5 кирпича. В печи имеется духовка, металлический духовой шкаф, дверца со стеклом. Так же, как обычно, в каминопечи устанавливаю большую топочную дверцу со стеклом. А внутри, кстати, можно видеть футировку шамотным кирпичом. Ну и еще перекрыл дверцу вот таким симпатичным способом. Сделал небольшую полочку и еще одну полочку. Установил задвижку летнего хода, ну или прямого. Когда эта задвижка открывается,